Hey guys, leave yet? Welcome to another one of my videos. I'm gonna be doing Metro Exodus this time. Well, no, not Metro Exodus, Metro 2033, the beginning game. Redux edition this time. Well, not this time, I only own Redux. So, this is a game inspired by a book from an award-winning author, Dmitry Glukhovsky. You're stuck inside a post-apocalypse inside a Moscow metro, and the outside is a little more than radiated nuclear snow and, well, mutants made out of mole rats. And you're fighting something that is definitely not a mole rat. So, I'm gonna be restarting my game this time. This is gonna be Spartan. Okay, yeah. But first, let's configure the options a bit. I have set the voice to Russian so that it maintains immersion. And those that are watching this and are Russian don't need to read the text. Right? Yeah. I don't have crouch as a... Yeah, I have crouch toggle instead of crouch. And that's on control. Maybe I should set crouch to C. So, 1 through 3 weapons are on 1 through 3. LMB is a fire, RMB is aim alt fire. No, you can't have aim when it's an alt fire gun. R would be your reload. R would be your reload, but I have Q being my secondary. V would be your melee attack, but instead that's F. F because. And use interact is E. Tab accesses the weapon inventory, which we'll get into that later. And the inventory keys is 4 through 0. I should turn up the sensitivity a bit. If only you could change the FOV a bit. Okay, as I said, Spartan. It's gonna be the normal difficulty as well. Though these are the other difficulties. Regular, normal is for regular FPS players. Even in Spartan, this game is still to its roots. Be careful. This is for experienced FPS players. It's hardcore. Ranger is a ranger gets rid of your HUD and UI, well, only somewhat HUD, and hints are disabled for increased immersion. The game is also harder, a bit more realistic. Inside Ranger Hardcore, it's hardcore, and with all UI disabled this time, you're gonna be inside the Ranger, the difficulty ramps up for both the enemies and you, meaning that they're gonna be require only one bullet to die, and you're gonna require only one bullet to die. It's gonna be an ultimate challenge. I'll be playing on normal. Yes. В тоннеле становилось все холоднее. Мы с Мельником поднимались все ближе и ближе к поверхности. Через минуту мы должны были оказаться наверху, наедине с воющим ветром, наедине с чудовищами, наедине
с самой судьбой. Я был почти у цели. Когда ты покидал свою родную станцию, думал ли ты, что мы окажемся в таком положении? Что мы даже не будем знать, спасаем ли мы наш мир или обрекаем его навсегда? What we're doing is a good cause, right? Будак! Держись! Опа! Поймал. Чтобы подняться на поверхность, нам придется пробраться через брошенный блокпост, Артём. Тихо! Там что-то есть в соседней комнате. Открывай гермоворота, я прикрою. Вечно все ломается. Придется открывать вручную. See what we crouch. What about control? Артём, пошебурши по ящикам. Вдруг найдешь что полезное. Готов, Артём? За мной. This gun makes absolutely no sense. Сорвался? Ну ничего. Давай наверх. Ну все. Давай наверх. Так-так. Похоже, никого нет дома. Забудь надеть противогаз, если это на поверхность. Gas mask to breathe contaminated areas. Мы почти на месте. Like this one. Это the surface. Дом. Отсюда до башни два шага. Заряжай оружие. А мутанты. Пожаловали. Давай-ка наляжем. Тянем, потянем. Тянем вместе. Готов? Тянем. Двинули. Вот она, наша цель. Наконец-то. Мельник на связи. Слышите? Прием. Слышу вас отлично, прием. Мы у башни. Повторяю, мы у башни. Группа выдвинулась. Прием. Так точно, они на связи. Говорят, что приближаются к башне. Принято. Следующий сеанс связи, когда поднимемся на башню. Как слышите? Thanks again. Как добрались, товарищ полковник? Слышь, Гашу, слышите меня? Какого чёрта? No. Круг, быстро! Ага.
Oh, no. Who can turn on lights and turn them off inside this game? Oh, hey, look. Got a signal at all. Пойдем, Артем, пойдем. Дерьмо, свиньи, витамины. Я не через такое прошел. Я этого не боюсь. Саша, что ты хочешь такое с черными? Этой станции недолго осталось, если нападения черных не прекратятся. Мы должны что-то сделать. Да что еще мы можем сделать? Давай послушаем Хантера. Пойдем, Артем, пойдем. Леша, боже ты мой, что же делать теперь? Где ты, Леша? Посторонним нельзя. Петр. Что с Алексеем, не знаете? А, извините, не узнал. Леху кто-нибудь видел? Леху рыжего. Проходите, товарищ Сухой. Здорово, Артем. Как раненые? Никаких улучшений. Этим утром еще двое скончались. Да. Черные убивают не сразу. Но они словно разрывают нам мозг.
душу рвут. Люди сходят с ума и умирают рано или поздно. Добраться. Погоди. Не выходит. Нет, нет, проваливайте, не трожьте меня. They have their hospital right next to their main airlock. Какого черта? Кто это может быть? Это Хантер. Все в порядке. Мутанты не стучатся. Давай открывай чертовы ворота. Добро пожаловать на ВДНХ, Хантер. Спасибо. А теперь закройте ворота. Давно не виделись, Хантер. Рад видеть тебя, Саш. Здравствуй, Артём. Ну, Хантер, какие вести с полей? Что в мире творится? Ну как, да все как обычно. Все говорят только о вашей станции и этих ваших мутантах. Артём, я тут прикупил древние открытки с видами Нью-Йорка. Держи. Это не просто мутанты, поверь мне. Это что-то новое. Что за дьявол? Что-то страшное. Черные, да? К черту детали. У нас в Ордене заведено так. Врагов надо истреблять. Тревога! Кто-то проник в главную вентиляционную шахту. Это... Они идут сверху. Что, черт подери. Только этого не хватало. Черт, тут же за стенкой наша больница. Кирилл, бери своих, закрывай туннель. Саныч, мы остаемся в этом зале. Согласен. Артём, бери оружие. Здесь. Артём, хватай пушку. Чёрт, где же они вылезут? Они придут сюда. Больница рядом. Запах крови. Here they come. Конечно, этот-то не пропадет. Какие же это черные? Обычная туннельная нечисть. Даже когда ты не видишь черных вокруг, они все равно рядом. Ты о них думаешь, ты их боишься. Страх их оружие. Прочие туннельные гады бегут от них, как крысы. Черные не просто мутанты. Это Homo novus. Следующая ступень эволюции. Выживает сильнейший, знаешь? Так вот это не про нас. Да что с тобой случилось? Ты как скотина, которую ведут на бойню. А я буду цепляться за жизнь до последнего. Понял? А когда отправлюсь в ад, прихвачу с собой этих твоих гомоновусов. Пойди, глянь! У меня в госпитале десяток проверенных бойцов пускают слюни и бормочут ерунду. Даже душу мы подошли! Чёрт, это парень! Внешний блокпост уничтожен! Оу. Добраться.
дьяволу известно, что творится за последним рубежом вашей обороны. Я пойду на разведку. Слушай меня внимательно, Артём. Если я до завтра не вернусь, ты должен добраться до полиса и найти человека, которого зовут Мельником. Расскажешь ему, что случилось со мной и что происходит в ваших туннелях. Да. Покажи Мельнику вот это, чтобы он поверил, что ты от меня. Я надеюсь на тебя, Артём. Не подведи. Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой уничтожить. Понял? Хантер не вернулся. Сбежать с ВДНХ мне было непросто, но я ведь дал ему слово. На следующий день к Рижской уходил караван. Караванщик набирал охранников, и я завербовался. Паровоз, не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной. Наконец-то! Ты, блин, в своем обычном темпе, да? Ладно, хватай шматье в оружейное и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Да. Вот стоц, перевертоться, бабушка, здорово! Вот стоц, перевертоться, кушает компот! Вот стоц, перевертоться, и мечтает снова! Вот стоц, перевертоться, перележит на лед! Извини, Артём, тут пока закрыто. Только дозорные могут пройти. Прекрасно. Где ты вообще эту запись нашел? I don't remember the button for journal. Hold on. Right at 7. Заплатить хреновую тучу патронов за эту штуку. Точно не жалеешь, что купил ее? Okay. Как же меня достало все это! Чего я терплю? Говорила мне мама держаться от тебя подальше. Говорила, что ты дебил, неудачник. Мама, а теперь давай нарисуем что-нибудь другое. Ну, например, давай нарисуем домик, в котором ты хочешь жить с папой и мамой. Черт, приснится же такое. А домик большой? Такая стена, что я на поверхность попала. Ну вот, а когда этот мужчина, мама, такой импозантный, оборачивается ко мне. Девушка, если бы моя жена... В ближайшие 50 лет нам не грозит подняться. Так что, спи спокойно, дорогой товарищ. Что же ваша жена так не готовит? А он нет. Ну, вообще-то, я как бы не жена. Видела? Ой, прелесть какая. Ну, так давай. Никого нет дома! Всюду грязь какая-то. Невозможно просто. И люди Артём, грязные, ты что? Вруны, все лицемеры, предатели сплошные. Прости, я тут маленько занят. Ты прав, парень, везде грязь. Да и от тебя подванивает. Петя! Петя, это ты! Миггерс. Ну, посмотри-ка, кто тут такой чистюля? Это в ноги смотришь. Это еще кто? Сидит, а убирать кто будет? Вот я тебя харю, грязь Артём. Воткнула. Слушай, дай поспать, а? А то мне скоро на дежурство. Проваливай, Артём. Петя, ну я же просил тебя никуда не отходить. Знаешь, как я за тебя волнуюсь. Помню, читал где-то, что Калашников очень гордился своим изобретением. Гордился тем, что создал сотню популярных миллиардов. Иди-ка сюда. Говорил, счастлив, что граница города спокойная благодаря ему. Господи, а я понимаю, ну за что это? Вот, смотри, я пришли. Из хорошего автомата, считай, нету солдата. Я пешком. Да садились, мы проверяем туннель. Сейчас сегодня утром они слышали. Опять наш Краус. Давай, сдавайся, картину пьяную. Привет, Артём. Что у нас с этим новичком? Похоже, совсем. Эй, Артём, тебе оружие нужно? Давай-ка посмотрим. Автомат калибра 5.45. Сделан на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды. Поэтому называется ублюдком.
годен к воинской службе. Стреляй, не пригибайся. Вот и вся наука. I seem to have encountered a glitch where I cannot direct with the bastard gun. I'm gonna have to load my last checkpoint. Sorry, guys. Извини, Артём, тут пока закрыто. Прекрасно. Только дозорные могут пройти. Где ты вообще эту запись нашел? Ты меня достал, все это, чего я терплю? Говорила мне мама держаться точно не жалею, от тебя подальше. Говорила, что ты дебил, неудачник. А теперь давай нарисуем что-нибудь другое. Ну, например, давай нарисуем домик, в котором ты хочешь жить с папой. Чёрт, приснится же такое. Опять снова, что на поверхность попала. А когда вернется мама? Хорошего рассказывает. Никого нет дома! Скажет, что в ближайшие 50 лет невозможно подняться. Так что это мужчина. Оборачивается ко мне, говорит. Ты прав, парень. Везде грязь. Если я тебя подваливаю. Я был бы самым счастливым человеком в земле. Ну, посмотри-ка, кто тут такой чистюля? Это под ноги смотришь. Я же просил тебя никуда не отходить. Знаешь, как я за тебя говорю? Наши станции будут также совместно действовать в вопросах торговли. Не во время речи, Артём. И так далее. Ну за что это? Артём, прошу тебя. У меня сын болеет, Антошка. Ты не мог бы? Неловко. Хоть пару патронов дать нам на лекарства, а? Я тебе верну, как только смогу. Гнайте на эти чертовы деньги. Sorry. Спасибо, Артём. Есть еще добрые люди. So, what I just did there was gain a morality point. This game has this thing where you can shape the way your character, how you play, well, you who can shape the way your character ends up through morality points. Now, this will, depending on how many good or bad morality points you have, the game will give you the good ending or the bad ending. The good ending is a choice on the good or bad. As it turns out, well, the bad ending is canonical. And no, we will not speak about the endings more than this. Вот, посмотри, реальный шлем. Ловкий шлем. Дозорная на дрезина. Авангард пешком идет впереди и проверяет туннель. Авангард замыкает. Все эти слова понимают. Поросячьи уши. Опять на шлем. Давай, давай. Честно. Привет, Артём. Так что у нас с этим новичком? Эй, Артём, тебе оружие нужно? Давай-ка посмотрим. Автомат калибра 5.45. Сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в 2 секунды. Поэтому называется ублюдком. This again. Oh. Стреляй короткими очередями и патронов не забудь набрать. Универсальная зарядка для фонаря. Батареи заряжать. Ну и противогаз. Надевай везде, где высокая радиация. Или на поверхности, если тебя туда, ну, не дай бог, занесет. Армейские аптечки на всякий пожарный. Так, теперь все, окей. Хочешь опробовать свой арсенал? Прошу в мой тир. Ну и просто постарайся первое время особо не высовываться, окей? Да. Yes, you can fire your cash. Why would you? Only on the last level would I recommend you fire military grade rounds, as they are used as cash and they are only useful at the last level, where the enemies are hard as well. They're too hard. Thank you.
Все правильно сделали по инструкции. Можешь теперь эту инструкцию сосуд тому, кто ее писал. Знаешь, отлично. Идем. Blood Exchange. Где-то посередине этого межтуннеля что-то за этот камень. Revolver rounds, assault rifle, a pistol rounds, assault rifle. Ну, так что там у нас? Пожалуйста. Господи боже. Так что у меня теперь свое право. Сколько ни набери с собой бойцов, если смерть с косой придет за тобой, чудненько. В большом отряде даже хуже. Путаница, люди по своим полям. Отступать нельзя, надо раненых тащить. Я теперь один хожу, редко когда с напарником. Все равно не понятно. Ну и ладно. Из хорошего автомата, считай, нету солдата. Подари себе пистолет. Заставь себя уважать. Ай, молодца! Клиент всегда прав. No, thanks. I'll stick with my normal. Уничтожает все живое лучше спирта! И не оставляет похмелья! Просто огнебет! Ты думаешь, мы доживем до того дня, когда снова сможем жить наверху? Я вот никогда Москвы не видел. Только старые фотографии. О, привет! Ну че, как? Вот же они. И наш дом. Ладно, сынок, ты готов? Слаб. Слышал уже, наверное, что мы собираемся с Рижской заключить договор о союзе. Ну и в качестве жеста доброй воли этим караваном отправляем им пока что гуманитарную помощь. Они там бедно живут. Вы должны приглядывать за грузом. Ехать тут недалеко, и туннели вроде спокойные. Артём, послушай меня, сынок. Я вижу, ты все на Хантера засматриваешься. Тоже хотел бы сталкером стать, наверное. Но у сталкеров, у них ведь другая жизнь. Они от природы суровые, жестокие даже. Ты не такой. Так что не играй там особо в героя, ладно? Проводишь караван до Рижской и возвращайся домой поскорее. Береги себя. Oh man, seems I missed the first note. Привет, Сева, тебе поросенка не хочешь приручить? Ну или замысловить. Спит. Нет, дорогой. Еще один. Слышь, караван присоединился. Работай сам без перекура. Сюда! Давай, блин, быстрее! Ну, гордится тем, что создал сам... Честь имею. Ну что, готов выдвигаться? Родины спокойны благодаря им. А я бы, если такую штуковину изобрел, точно... Готов? Тогда двинули. Твое изобретение — главное орудие убийства на планете. Okay, so we're heading to Alexeyevskaya. По местам. Ты, Артём, садись сюда. Никто ничего не забыл? Все, затарился. Тогда пошли. Эй, ребята, вы на Рижскую едете? Типа того. Не подбросите? Не вопрос, но с зайцем не поедешь. Придется поднапрячься чуток. Всегда готов. Тогда двинули. Ну все. Удачи всем, кто остается дома. А нам с вами, парни, удачи вдвойне. Ну, мужики, поехали. Пожелайте нам удачи. Ну как, готовы немного прошвырнуться? Yep. Круто, да, Артём? Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет здорово. И опасно. И это еще круче. Так я покинул родную станцию. В первый раз с далекого детства. Мне было неловко, что я не сказал отчиму всей правды. Я не собирался возвращаться домой с Рижской, но я не мог подвести Хантера. Так откуда ты?
с Рижской. Я тут челночу помаленьку туда-сюда, покупаю товар. Метро, наверное, повидал, а? Давай, давай, двигай. Ну да. Ближайший базар на следующей станции за Рижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но теперь туда так просто не попадешь. Нужно или везение, или паспорт гражданина Ганзы. А что так? Ну, Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станций у нее куча, но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога лежит через красных фашистов или через простых бандитов. А эти ребята в последнее время совсем озверели. Если никого рядом нет, друг другу глотки режут. Что случилось, Петь? У Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. Вот дерьмо. Ненавижу этот тоннель. Ладно, Петр, открывай ворота. Не торчать же здесь пожизненно. А что у него такого в этом туннеле? Ну, это вроде как обычный тоннель с виду. Темноватый только. Я в прошлом месяце шел им. И не понравилось мне. Совсем. Поосторожней там. Ничего, мы на дрезине, вооружены. Все будет хорошо. Проклятие, голова просто раскалывается. Я мать твою. Если поможете качать, доберемся быстрее. Женя, помоги ему! Нам этот тоннель поскорее бы проскочить. Артем, прикрывай тыл! Есть. Домчим нас до Рижской в 3 секунды. Нам убираться отсюда надо. Давайте побыстрее, а? Мне тут страшно с ними. Страшно и жалко их очень. С кем это? С ними. Ты что, не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь? Какие они? Да что тут творится такое, а, Борис? Борис! Что это со мной? Что? Что со мной? Голова. Артём! Сюда! Если мы хотим выжить, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой. Происходит-то, а? Черт! Вставайте! Просыпайтесь, ради бога! Борис! Почти, Борис! Ай, бесполезно! А! Боже! А! Стреляй! Стреляй по ним! Я на рычагах! Очнитесь! Вы все сдохли здесь! О! Four bullets. Возьми мой дробовик.
почти у блокпоста. Он чуть левее. Произошло. Блокпост. Рижская была только первой остановкой. Но дальше я должен был идти один. Перед тем, как расстаться, мы выпили за то, что остались в живых. Говорят, водка делает храбрее. Но мне было все так же страшно. Зато я нашел нового попутчика. Поначалу он мне очень не понравился. Ладно, мужики, давайте выпьем за нашего Артема, которому ни чудище, ни аномалии нипочем. За Артема! Ну за кого нам пить-то? За тебя только. Черт, если бы не ты, пацан, от нас бы мокрого пятна не осталось. Тебе впору медаль дать. Медали нет, но есть патроны. Держи. Твое здоровье! Давай, Темка. За тебя. Блин, ты что, правда непробиваемый для аномалий? Посмотрим, непробиваемый ли он для водяры. О, точно. Надо проверить. За удачу и за Артема. За тебя, Артем. Спиртяжка, что надо. Ух! Так что там с вами произошло? Тоннели до проспекта Мира закрыты. Значит, на базар мне не попасть. Такая скука торчать в этих трущобах на риске. Короче, мы вроде как прошли сквозь невидимую волну. И отрубились, понятно. В тот самый момент, когда на нас бросилась целая Орда Носача. Спасибо, братан! Благодаря тебе это у меня Артем сегодня нас тоже праздник! Все выдержал, остался на ногах. That strange shadows and voices, whispers, weeps. They were silent and yet they still resound inside my head. There are lots of tunnels in the metro associated with terrifying legends, but I've never heard anything quite like this. I hope I'll never go. I hope I'll never hear like any of anything like this from now on. We got incredibly lucky in escaping that place of our lives. Yeah. Видно, этот тоннель на него не подействовал. Так что он отстреливался, дрался как лев. Брага, тройное чисто. Похмелья не будет. Или не будешь помнить, что пил. Thank you.
Тоннель до проспекта Мира закрыт, но местный патруль проводит нас через пару часов. Пока что можешь пошляться по... Вы грубые солдафоны! Как смеете вы препятствовать мне? Я имею полное право свободно передвигаться в метро. И пусть я погибну, зато я сам сделал этот выбор. Что ты сейчас сказал? Господи Иисус! Спасибо. Рижская. Back home at the exhibition, we considered this station's strollers unlucky. They always used to be in trouble. Be it their pigs catching some mysterious bug, or tunnel sinkings, ceilings leaking, or merchants getting too immersed in the celebration of a good deal at the market and drinking all the cash away. The people of Riga are nice and hospitable, but they're clumsy. We used to pity them and poke fun at them, for we were on top of things. We knew life, and now I envy them. They live in peace, they haven't even heard of the Dark Ones. And even those who did never believed what they heard. But if I fail, they will hear of them and they will die by their hands. And these happy, clumsy people of their peaceful, clumsy life will be gone. There will be blood and emptiness. I've got to hurry. Спасибо. Налетай, разбирай. You can, I'd recommend trading in your guns rather than selling them. Trading in enables you to replace it with another gun for half the cost, as you sold your gun and bought a different gun at the same time. Selling and then buying separately just gets should only be done if you want to get a new gun, as it gives you a reduced amount of meagers, but buying the gun newly requires more meagers than the amount you bought and gained. So if you're looking to replace a gun, you should trade it in. If you just want to remove a gun, you should sell. If you need to remove a gun, sell it. And if you want to replace a gun with something you find on the field, then do so at your leisure. Unfortunately, he's only selling the bastard and revolver. Shotgun silencer or extended barrels. Already have the stock. Stalker heatsink. My guns are equally now my guns have mods. Can't get any hand grenades. Нет человека и нет проблемы. И до пяти досчитать не успеешь. Но
ноги можешь ими брить. Самые сбалансированные ножи. Договорились. Меняйте только у сертифицированного менялы. У меня. Don't have any assault rifle ammo. Хм. Ну как хочешь. Любые пули, любые патроны по курсу ЦБ. Ну и ладно. Well, I guess I'll find the ammo. Nothing. Nothing. Ooh. Locked. Locked. Sure. Well. Хороший выстрел. Ну что со мной сбьется, что он все мазанет? One shot is OG. Да хоть полметра! На смотри, забей! А, ты видишь, попал? Ну разве ты повезет? Пусть еще попадет! Ты чё, обрел? Опять попал! Not, не, ну вообще! Вот они! Это уже интересно! The firing range literally gives you infinite aim, reloads. Ну ё-моё! Снайпер, блин! Видал, Миндал? Еще попал! Ты какое? Сейчас точно мазанёк! Good for testing out your weapon. Man, I ты хоть раз попади! Все, ушли патрончики! Вы правда прямо на дрезине сюда приехали? Ты Артём? Тебя тут ищет один человек. Вот там, в проулке. Я бы тоже хотела. Если дашь мне пульку, я тебя к нему отведу. Отдай один патрончик, а? Эй, малыш, иди глянь, чувствуй. Что, нет даже одной пульки? Похоже, мне пора. Ладно, пожалуйста. О, мой бог, я проститут. Эй, чего отстаёшь? I'm destitute, so that line played out. I didn't even know that was a line. What? You don't even have one bullet. Okay, let's go. Догоняй! That was a lot. Подойди-ка. Ты ну, Артём, да? Пока. Садись. Меня тут все Бурбоном зовут, и ты можешь звать. Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, а эта грёбаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну, значит, тебе и проклятый ход нипочем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской, а я тебе калаш за это. Договорились? Ну и ладушки. А это тебе аванс. На дорожку отовариться. Oh, no, ну чё, готов? Ладно, я подожду. Но я нетерпеливый, ты учти это.
понимаю, да, это такой цепь. Привет, малыш. Ну да, я разговариваю не с тобой, а с твоим малышом. No. Думаю, с ним мы договоримся быстрее. I know what happens if you choose that one. You get a negative morality point and lose all your cash. Never do that. She lures you in with promises of sex, and then has a big guy bash you and steal all your vehicles. Спецпредложения, скидки, любые калибры, пушки, лучший курс. Such an idiot. Благодарим за покупку. It doesn't work. Damn it. Что надо? Guess I'll waste a bullet once I'm out there. Я больше не могу. Спасибо. I didn't get a morality point that time. Ну чё, готово? Да нечего сидеть в этом навозе. В Шейкамер можно и в более гламурных местах. I wanted to end this walk for 1 hour. I'll end it once the level ends now. Тип. Эти все изменения, если вложил в данный